Всем привет. Вот такая проблема. Ну, короче, засвистел моторчик. Ну, скорее всего, наверное, подшипник в нем. Иногда периодически свистит при включении печки. Машина КСП, вернее, кузов КСП-90, Toyota Vitz, 2005 год. Периодически свистит, то не свистит. Ну, я не стал, короче, рисковать. Поехал, купил контрактный. Контрактный стоит всего 750 рублей на разборке. И вот, сейчас будем менять. Для этого что нужно? Ключ, ну, головка на 8. Снимаем бардачок. Убираем его. Здесь, получается, есть два провода. Вот они есть. Сейчас покажу. Вот они. Вот эти. Есть три провода. Не ошибитесь, потому что при выборе данного моторчика можете купить не тот. Потому что на разборке я узнавал. Он говорит, у вас два провода или три? Я говорю, ну, посмотрел, два, говорю. Потому что, говорит, если, говорит, три, он, говорит, не подойдет к вам. Ну, логично, да? Откручиваем. Я как бы ни разу не менял. Сейчас будем пытаться снять его. Один. Сейчас я положу камеру, сниму и дальше продолжу. Вот я его снял. Так. Снимается он легко. Разница. Ну, вроде так же все крутится, я не знаю. Но свистит, короче, свист такой, конечно, у него прям такой хороший. Потому что зимой, не дай бог, он заклинит. И остаться потом без печки будет очень печально. Очень плохо. При наших-то морозах ставится вот этим вот местом. Вот он. Вот так вот идет. Вот он паз есть. Вот он один. И вот он. И вот он. Сейчас покажу второй. Вот он. Вот он. Вот он. Этим пазом вставляется сюда. Ну-ка, там посмотрим, что там. Вот он. Фильтр. Также собираем в аналогичном порядке. Так, если неправильно показал, вот он паз, вот он, вот этот, что я показываю, вот он, вот он, отверстие, и вот сюда вставляется, вот этим, вот этим вот, да блять, вот он. Вот, все, он вставился. Так, один. Второй. И вот он третий. И вот он третий. А ты чё, сука?
Блять, конечно, пиздец геморройно, нахуй, закручивать здесь его. Ну, блять, остаться без печки, конечно. Так, я сейчас перестану камеру, закручу его. Особо ничего показывать нет, тут 4 шурупа закрутить и все. Так, ну что, ну все, закрутили его. Вот есть фишка. Вот она фишка. Вот она. Вот крепление ее. Она вставляется. Сейчас покажу. Вот она ее одно крепление. Вот она. Вот она. Вот она сюда защелкивается. Потом просто вставляется. Все, щелчок. Все. Так. Берем бардачок. Назад его. Назад, назад, назад. Блин. Короче, где-то внизу не встал. Все, готово. Так что, блять, ключей нету, проверить бы его. Ну, короче, это, я позже проверю. Так что лучше меняйте сразу, не доводите до такого, потому что, не дай бог, остаться на дороге без печки где-нибудь в поле. Я думаю, в 40-градусную температуру не очень будет хорошо. И очень печально может закончиться, можно получить обморожение. Так что берегите себя и удачи на дорогах вам. Всего доброго.